Так, Сергій Цибов, будь ласка, мікрофон. Мікрофон, будь ласка. Сергій, може не вставай, тому що позаду Андрей камери. Николаевич, есть пословица, что везет всегда сильнейшим. Как вы считаете, была ли Украина сегодня сильнее по игре? Ну, ее можно по-разному оценивать, эту игру, значит, по горячим следам нет вообще смысла сейчас говорить, потому что надо просмотреть ее еще раз. Чем и тяжела тренерская работа, да, потому что пропускать это все через себя очень тяжело, особенно такие тяжелые игры. Значит, самое главное это результат сегодня, значит, огромный, значит, во-первых, огромное спасибо болельщикам, которые пришли и поддержали команду. Значит, я думаю, вот эта поддержка, она помогла где-то до конца бороться, бежать. И это штрафной, который заработал Цыганков удар. Хоть это был автопол, значит, везение надо заслужить. Voilà, donc la question était, en Ukraine on dit que normalement les plus forts ont toujours la chance. Est-ce que c'était le cas aujourd'hui? La réponse est qu'il faut attendre un peu pour voir ce qui était mal fait pendant les jeux. Donc normalement le plus important c'est les résultats. Je veux dire un très grand merci aux supporters. Ces supports a beaucoup aidé pour gagner ces matchs. Значит, я хочу сделать большой комплимент Люксембургу, потому что так и на предыдущих пресс-конференции сказал, что эта команда умеет играть в футбол, тем более она сегодня показала великолепные физические данные. Значит, команда была готова, бежала до конца, значит, есть неплохие быстрые игроки, значит, которые действительно создали большие проблемы нам. Luxembourg mérite un grand respect. Cette équipe a créé aujourd'hui beaucoup de problèmes pour notre équipe et je dois avouer que Luxembourg est devenu plus fort. Прошу колеги, все запитання. Так, будь ласка. Скажите, пожалуйста, насколько серьезная травма у Саши Караваева? У него 2 рассечения, значит, в одном месте. Ему уже одно зашили буквально, вот я сейчас был с ним смотрели мы, и второе, значит, оставлено не такое большое. Опять врачи все сделали, все, что могли, посмотрим, как он уже вернется в клуб и сколько она будет временно восстановлена. То есть, слава богу, там обошлось только эти, значит, ну, рассечение, в принципе, одно очень большое. La question était sur l'état de Karavaev. Donc lui, il a une blessure, il a 2 cicatrices, dont une était très profonde. Et on a fait tout le nécessaire. Et on va attendre maintenant les résultats après un check médical. Так, прошу, будь ласка, ще. Yes, please. Take a micro, please. Take a micro for us, not for you. Coach, avec 4 points en 2 matchs, en déplacement, est-ce que vous avez rêvé de ça avant le début de la compétition, de ces éliminatoires? Питання, чи ви мріяли бути на першому місці на даний момент? Значит, мы ждали, нас ждут 2 тяжелых матча. Мы готовились к ним. Значит, март месяц это всегда очень тяжелый месяц для украинских команд. Всегда. Сколько вот в истории сборной, значит, мартовские игры всегда были тяжелые. Значит, где-то сказывается, может быть, не совсем хорошая форма, значит, наших игроков. Значит, поэтому я не ждал, конечно, такого тяжелого матча второго, говорю сразу, но в таких матчах, значит, хоть и было много допущено ошибок, ребята, в принципе, где-то потеряли структуру игры, значит, но доверили до конца, они боролись до конца. Я никому не могу предъявить претензии за свое желание, старание сегодня. Что у кого-то хватило сил, у кого-то не хватало сил, значит. Ребята боролись до конца, значит, и нам повезло. Мы выиграли этот матч. Donc la réponse est
les mois de mars est en effet un mois très difficile pour les équipes ukrainiennes. Donc les jeux qui se passent en mars sont toujours très difficiles, mais je ne me suis pas attendu à un jeu autant difficile au Luxembourg. En effet, c'est notre deuxième match d'affilée qui était assez dur, mais je n'ai pas de rapproche au niveau de motivation à mes joueurs. Donc il y a tout le monde qui a joué jusqu'à la fin, et peut-être que certains ils avaient des problèmes plutôt physiques. Значит, сегодня были две вещи, которые, я думаю, очень сильно повлияли на игру. Первое, это мы проиграли очень много единоборств. Значит, и когда ты проигрываешь много единоборств, значит, даже имея там преимущество, значит, ключевых единоборств, им очень много подбора. Поэтому в этом плане, значит, команда, значит, не совсем хорошо сыграла. Deux remarques très importantes. Donc, on a perdu beaucoup des batailles individuelles. Donc, et deuxièmement, on n'a pas su attraper les ballons quand on les perdait. Маємо ще запитання? Два опасных штрафных, бил не Малиновский, а Коноплянка. Была ли перед матчем установка, кто должен исполнять такие удары или нет? Установка была, значит, у нас есть 3-4 игрока, туда входил и Цыганков, значит, и Безус, Малиновский, и Коноплянка. Они между собой решали уже, кто будет исполнять. Значит, кто взял на себя именно в тот момент, значит, для пробития штрафного взял ответственность на себя, тот и был. Просто казалось, что Малиновский был недоволен после того, как Коноплянка пробивал второй удар. Я не смотрю за реакцией, значит, еще раз, 4 игрока, которые могут это делать, они между собой уже решают. Aujourd'hui, il y avait deux standards très difficiles. Donc, est-ce que les joueurs s'est décidé entre eux qui fera ces standards? Et la réponse est donc, il y avait 4 joueurs qu'on a négociés qui vont faire ces standards. Donc, c'était Bezos, Tsirankov, Konoplyanka et Malinovski. Donc, eux, ils s'est décidé entre eux. Et la deuxième question, donc, c'était si on avait l'impression que Malinovski n'était pas très content. Et la réponse est que, de nouveau, donc il s'est décidé donc, toujours à 4 qui fera les standards. Окей. Маємо ще запитання? Yes, please. Alexander surprised you today? Особо нет. Значит, я, в принципе, ожидал. Значит, в чем они, конечно, очень сильно произвели впечатление, это именно как они были физически готовы. Они играли через 2-3, команда, значит, физически бежала до конца и успевала прикрывать все. Значит, вот этим они меня очень сильно удивили. А так я знал, что эта команда умеет играть, эта команда, значит, очень хорошо выходит в контратаке. Donc, je traduis la question, est-ce que Luxembourg vous a surpris? La réponse est pas vraiment. Je me suis attendu à un jeu très difficile. Ce qui m'a surpris, c'était surtout l'état physique des joueurs. Et ils se sont donnés jusqu'à la fin. Donc, ils s'étaient bien préparés. Et je savais quand même que ce serait un jeu très difficile. Тимур, эта команда, особенно играя дома, это как всегда, это может быть сюрприз всегда. То есть ты можешь ожидать от нее такой игры, как сегодня, значит, она может, эта команда, ты можешь приехать сюда и сыграть удачно, более удачно, выиграть игру. Но за последние годы эта команда с любыми соперниками, значит, создавала большие проблемы. И мы об этом знали очень хорошо. Donc,